Всем привет, меня зовут Часов Александр, и я вас приветствую на канале компании «Поколение». Сегодня у нас 11 сентября, и буквально только что мне позвонил клиент вот с такой проблемой. Очень сильно свистят, гудят вытяжные диффузоры. Сейчас едем туда разбираться с проблемой. Вот мы приехали на объект, последние 4 диффузора, и сейчас я замолчу, вы услышите свист, который издает вытяжная вентиляция. Стоят универсальные пластиковые диффузоры. 4 диффузора на одной ветке, вот они шумят, на одном вентиляторе, прошу прощения. Здесь работает другой вентилятор вытяжной, но их не слышно. А вот гудят именно вот эти 4 диффузора, причем 3 из них в полуоткрытом состоянии, а один полностью закрыт. Сейчас мы его попробуем раскрутить. Вот, он выкручивается пока только целиком. Ага. Вот видите, один закрытый диффузор, тут гайка стоит, сразу же дает увеличение скорости воздушного потока, что приводит к свисту. Сейчас я вот этот диффузор его открою, вставлю, и проблема должна уйти. Ну, значит, я успешно раскрутил диффузор и закрутил планку обратно. Сейчас выставляем анимометром одинаковое количество воздуха, чтобы было. Приблизительно я их уже подкрутил, поэтому сейчас просто проверю. Как видите, шум ушел. Плохо видно. 2,5 метра в секунду. Соответственно, проблема ушла.